Объективный погляд важной стороны Рик 24 Вин для Украины будет знаком плюс и знаком минус. Мы в первую очередь должны, конечно, оценивать, как мне это видится, ситуацию на поле боя непосредственно боевые действия, хотя и политика, и другие события, в том числе происшедшие совсем не в Украине, тоже имеют значение. И, кстати, насколько они будут положительный или отрицательный эффект носить. Я, например, имею в виду избрание Трампа президентом, президентом США или, например, события на Ближнем Востоке тоже имеет кое-какое значение. Так вот, здесь еще нельзя делать выводы, насколько они позитивные или негативные хотя, несомненно, будут играть огромную роль. С военной точки зрения, я э, ничего не поделать, не могу сказать, что год был со знаком плюс, год был со знаком минус, в целом. Э, можно видеть, э, скажем так, полную четверть стакана. Да, если стакан наполовину пуст или наполовину полон, то, наверное, он, э, скажем так, в большей степени на три четверти пуст. На четверть полон, э, я бы сказал так, России не удалось добиться по-настоящему серьезных, очень глубоко далеко идущих успехов. Но есть на уровне захватить почти всю Донецкую область. Они явно ставили, на мой взгляд, несколько более далеко идущие цели. Не произошло краха обороны украинской, несмотря на потерю территории и тяжелые потери. Можно предположить, что, скажем так, могло бы быть и хуже за этот год. И в любом случае не произошло какой-то кардинальной перемены со знаком минус. Тем не менее, что особенно плохо, на протяжении всего года сохранялась Негативная тенденция. И вот этого, несмотря на отдельные яркие моменты, как, например, Курская операция, это такой с военной точки зрения яркий момент, безусловно, и успешный, хотя дальнейшее ее продолжение является, на мой взгляд, спорным. Я не говорю, э, я не говорю что оно не, не нужно, но вызывает вопрос. Однако это отдельный момент. В целом же то, что не удалось остановить вот эту тенденцию российского продвижения, несмотря на большие потери с их стороны, я считаю, это главный минус и главная проблема. С другой стороны, то, что удавалось наносить противнику большие потери, то, что во многих местах оборона носила упорный успешный характер, в каких-то менее успешных, не позволило противнику решить гораздо больше задач территориального характера, чем им это по всей видимости бы хотелось. И это вот эта вот чет, на четверть наполненная часть стакана. Безусловно, есть еще масса важных событий происходило на уровне макро, на уровне микро. Есть причины субъективного и объективного характера, объясняющие происшедшее. В общем, год был более чем насыщен. А, ну... Давайте тоді до речі говорити про курську операцію. От ви кажете, що на якомусь етапі вона вже справді почала тягнути більше ресурсів. Я згоден. Є така є такий момент. Але з іншого боку, якщо це все сприймати зараз в перспективі того, що справді Трамп стає президентом, переговорні процеси активізуються, і курська операція як коза рукаві України сприймається. Ну то чи справді не варто на неї так, так її сприймати? Возможно, так и окажется. Вот тот самый случай, почему я говорю, что у меня нет окончательного ответа. Во-первых, желательно бы знать, ну, а это невозможно, кое-какие детали по поводу тратящихся ресурсов на Курскую область, я имею в виду украинских и потерь противника. Возможно, и эти моменты поменяли бы мое мнение в ту или иную сторону, но даже не зная этого, давайте обсудим стратегический политический аспект. Да? Война и политика тесно связаны. Тут нельзя рассматривать чисто технически тактику и забывать о политических решениях. Значит, если на момент начала переговоров, если на момент начала переговоров, когда они начнутся, мы не знаем, или даже остановки боевых действий, украинцы будут контролировать некую значительную часть Курской области, ну, территории, которая взята под контроль. Возможно, я даже в этом случае не уверен, что это станет существенным козырем. Но давайте такое логическое упражнение сделаем. Предположим Остановили войну идут переговоры интенсивные. Украинцы контролируют, скажем, 350 квадратных километров Курской области. Если из-за того, что контролируются 350 квадратных километров Курской области, были потеряны 600 квадратных километров где-нибудь в Украине, что если здесь выигрыш, я задаюсь вопросом. И вопрос еще один: вот, допустим, без связи с тем, что потеряли, может быть, из-за этого, а может быть, не из-за этого. Я, я станут ли в свете того, что россияне контролируют очень значительные территории Украины, вот этот вот кусочек, станет ли он в самом деле существенным козырем? Ну, то есть, будет ли за него готова, именно из-за него Россия готова пойти на какие-то особенные жертвы с, с, на фоне разного рода давления, оказываемых и на Россию и Украину? У меня на этот счет сомнения. То есть это может быть вот такой. Вы это говорите про километражи? Это суто такая, ну как бы, математическая логика. є есть речей, які мы не можем, может, померить, да? Как оно влияет на российское? Я согласен. Я согласен. То есть именно тот факт, что это территория Курской области, возможно, делает его большим козырем, чем, например, контроль собственной территории. Но вот тут так как этот клочок земли все равно небольшой, у меня сомнения даже в случае того, что его удастся удержать к моменту начала переговоров, то у меня сомнения насчет весомости этого козыря. И еще раз вопрос, а удастся ли удержать и будут ли начнутся ли переговоры прямо вот-вот. Я напомню, что даже уже сейчас эта территория, в принципе, не очень-то значительна по своим объемам, но... Ответ даст реальность, ответ даст жизнь. Мы мы уж тем более я многого не знаем. И, возможно переговоры уже буквально на мази. Иди знай, что произойдет. Иди знай, может быть в самом деле эта территория окажется козырем, который, скажем так, оправдает те затраты, которые на нее были, которые на нее вот буквально два суток идем до эфира Мы говорили. Я переповідав розмову з одним з бійців шановних в Україні, який, з яким я вчора спілкувався, і він говорив про те, що ну, от ці розмови про переговори насправді далекі від реальності на полі бою. Ну, типу, для чого росіянам зупинятися, якщо вони бачать, що вони просуваються, це наче би, Україна просувалася бачила вже в такому. Навіть не в бінокля, просто бачила околиця там монкаючи Донецька чи перешийків Криму, чи там ще чогось. І сказала б: а ну добре, ми зупинимося. Тобто, що це абсолютно нерелевантна історія, допоки росіяни не зупинені, а вони все ще не зупинені. Переговорів бути не може не може бути при Трампові, не може бути до 20 січня, не може бути. Ну, є великий скептицизм до того, що це в принципі може бути сьогодні. Буквально вийшло е, інтерв'ю нашого е, очільника одного з найбільших українських благодійних фондів: Тарас Чмут, на нього велика довіра та повага в суспільстві. І він говорить, що взагалі тема про будь-яку заморозку і в контексті переговорів е, це шкідлива тема для України, тому що ну, ми тоді програємо е, в контексті того, що в суспільстві почнуться. Міряння, скажімо так, тим, хто більш патріотичний, хто більше допомагав війську, хто більше служив, хто менше служив, а хто взагалі не служив, хто був за кордоном, а хто був в Україні, е, і ми пересваримося, Росія в цей час просто наростить свої спроможності потужності і е, захопить те, що вона не змогла захопити в цій е, частині, е, скажімо так, цього конфлікту. То чи справді релевантно на вашу думку говорити Україні з української перспективи, з української точки зору про переговори? во первых я не считаю себя вправе, так как я хоть и под всемирно поддерживаю Украину, но не уявляюсь украинцем, я не считаю себя вправе советовать э, украинцам, тем mm -hmm. более публично, как себя вести и что делать во всем, что касается либо желания продолжать борьбу, либо желания идти на компромисс. Я считаю, что это просто неэтично с моей точки, с моей стороны. Но есть пару моментов, которые можно затронуть касательно путина его сговорчивости логика то что вы процитировали одного из бойцов это очень звучит логично пока путин чувствует что у него есть успех пока он не пошел в тупик на поле боя ему нет причин останавливаться Естественно, есть одна оговорка, если у него пока хватает еще ресурсов, то есть экономических и военных, в том числе запасов советской техники, в том числе производства снарядов, но ну и экономической прочности. То есть, если, например, он чувствует, что у него есть год, продолжать год войну теми же темпами, в общем, с потерями, с и, сдержками, но зато мы добьемся существенных э, территориальных приобретений, а заодно измотаем противника, а заодно измотаем его западных партнеров, то почему бы и нет? То есть есть такая логика, она более чем справедлива, но мы все же не можем знать, что у Путина в голове и насколько запас прочности, насколько он его ощущает. Это такая оговорка. Кроме того, еще один важный момент. Мы же обсуждаем возможность переговоров в контексте новой политики Трампа, политики президента Трампа. И вот здесь, несмотря на то, что Путин чего-то там бы хотел, и этого вполне вероятно, у Трампа есть возможность на Путина существенно надо бить и изменить его подход. И ведь все упирается в то, прибегнет ли Трамп к такого рода подходу. У президента США есть немало инструментов, которые способны сделать Россию более сговорчивой. Первый инструмент это экономические санкции на Россию, которые могут очень серьезно уменьшить ее резервы во всем, что касается экономического развития, я бы так сказал, экономической стойкости. Мы сейчас не говорим о развитии. Это первое. Второе. Трамп, естественно, может продемонстрировать Путину, причем как на практике, так и на словах, что если он не проявит сговорчивость, помощь Украине не только продолжится, но продолжится в больших масштабах, с меньшими ограничениями, и значит на поле боя. Наряду с экономическими проблемами из-за санкций, Путина ждут больше, больше невзгод и проблем, ждет на поле боя. Потому что вместо того, на что Путин надеется, что помощь Украине уменьшится, произойдет все как раз наоборот. А значит, Украине будет лучше результаты на поле боя, как ни крути. Вот двумя этими инструментами Трамп может заставить Путина быть более сговорчивым. Если он этих инструментов не прибегнет то Путин будет действовать сугубо исходя из собственной выгоды, исходя из запаса прочности. И если он не потерпит неудач серьезных на поле боя, значит он будет тянуть вот эту стратегию, которая имеет место, и дальше, и, соответственно, ничего с переговорами не получится, как бы этого не хотел Трамп. Более того, если Трамп при этом будет давить только на Украину, это сыграет Путину на руку, безусловно. Поговорим про нашего противника, про Российскую Федерацию. Два вопроса по ней есть. Первое, Підсумку 24-го року напевно можна говорити про певний, ну не джекпот, але важливий козир у рукаві Росії знахідку таку собі своєрідну, 24-го року у вигляді Північної Кореї, яка не стільки, можливо своїми військами додала спроможності Російської Федерації. Ми зараз бачимо, як ці війська знищуються, хоча і вони відіграють свою таку м'ясно-штурмову роль, а, скільки ракетами. Північно-корейською балістикою, яка летить по Україні по Києву, кілька днів тому був удар, а не лише ракетами балістичними, але й снарядами насамперед, артилерійськими. Це те, що мільйони їх північна Корея, за тими даними, які є, змогла надати. Ну, от цікаве питання щодо спроможності подальших е, північної Кореї бути такою знахідкою таким у рукаві Російської Федерації. Як би ви оцінили ці спроможності е, Кім Чен інівської диктатури, я би так сказав для северокорейців отношения, нове отношения з Росії это безусловний джекпот. Якщо не сказати джекпот в квадраті з усіх точек зору – фінансової прибулі, натурою, воєнними технологіями, криша й вон. Торговли взаимные для них это просто счастливый лотерейный билет, но для России наверное все же не на таком уровне, но безусловно сыграла огромную роль. Это это стало немного неожиданно, надо сказать, но тем не менее это факт. Как раз я бы рассматривал северокорейский фактор в совокупности в первую очередь снаряды. Как раз именно баллистические ракеты были больше всего на слуху и они приносят смерть украинцам в тылу глубоком. Корейские солдаты сейчас начали воевать не так давно, это, но это имеет локальное значение. Кстати, локальное, но имеют, потому что гибнут украинцы, потому что они вытесняют все равно где-то, там-то вытеснили украинцев со своих позиций, несмотря на то, что сами понесли тяжелейшие потери, сэкономили россиянам потери. Но это все, если можно так сказать, в мелочи. А главное это миллионы снарядов. То есть сколько этих миллионов сложно предположить, но если мы даже берем какую-то низовую оценку южнокорейской разведки, полтора-два миллиона снарядов калибра 152-122 миллиметра, это десятки процентов, а видимо чуть больше, есть подозрение, что и несколько больше, это десятки процентов от расхода на линии фронта в течение многих месяцев, если не больше. А именно на это, кроме как на живую силу и дроны, опирается российские возможности ведения наступления и, кстати говоря, оборонительных боев тоже. То есть россиянам пришлось либо расходовать бы собственные запасы, и тогда бы они очутились, либо которых у них нет. То есть им бы либо расходы были меньше, либо им пришлось расходовать то, что должно было быть израсходовано в следующем году. Корейские боеприпасы, вот эти примитивные, не примитивные, я имею в виду просто снаряды, мины и ракеты для градов, позволили, судя по всему, России вести огневое воздействие в высоком темпе, который был бы и близко невозможен без этого фактора. И поэтому... запитание, давай, давай. у, меня, у, меня, у меня очень ситуативно появилось запитание с точки зрения военной логики. Багатьом просто було ну не, не втямити, як так довго може Росія наступати, як це взагалі можливо для будь-якої армії. Це поза поза логічні, скажімо так, тривалість наступу, яка станом на сьогодні вже рік і два місяці триває. Без корейців, от слухаючи зараз вас, я дійшов до думки, що а напевно, без корейці це було б неможливо, правда. Если бы, если бы террористский огонь был бы в полтора раза менее интенсивный, все было бы гораздо хуже. Это я просто говорю, в полтора раза менее интенсивно, все было бы гораздо хуже. То есть составляющие наступления их несколько. В частности, одна из важнейших артиллерийский огонь. Естественно, важнейшая составляющая – это живая сила. И вот в рамках той стратегии российской, которой они наступают, они наступают, как правило, малыми силами на многих участках по много раз, это позволяет, во-первых, делать даже в случае многочисленных провалов в этих атаках, это позволяет их возобновлять, а главное, нет необходимости собирать огромный кулак и атаковать, и делать, ставить все буквально на одну атаку. То есть ты имеешь право на провал много раз и не считаешься с потерями. Здесь все упирается в живую силу, которую удается более-менее набирать по контракту, и ее больше, чем потери, и артиллерийский огонь, естественно, ну, естественно, дроновое обеспечение. По поводу корейской возможности на потом, это вопрос на триллион долларов. У меня предположение, но я не опираюсь, естественно, на знания, что корейцы отдали значительную часть своих запасов. Вот, скажем, там пару миллионов снарядов. Это то, что у них было, и в заметной степени они опустошили свои арсеналы, и я предполагаю, что они не смогут поставлять такими же темпами снаряды, скажем так, миллионами в год. То есть они смогут чуть-чуть что-то выдавать со своих арсеналов и с нового производства. Мне кажется, что такие оптовые поставки, о которых говорили в этом году, от 2 до 5 миллионов, невозможны. И это полная, полная половина стакана – но на 100% я эти выводы сделать не могу. Тут важно знать, а что у них было с запасами, как далеко они готовы зайти и что у них с темпами производства. Но темпы производства у них вряд ли очень большие.